Хочу пожелать вам счастья с теми, кто вам дорог, успехов в том, что для вас важно, здоровья и благополучия вам и всем вашим близким. С праздником, с Международным женским днем. Спасибо. Да, вы знаете, давайте-ка я еще раз скажу, потому что перешило, да? Давайте. Да, чуть не закашлялся. Много говорил еще сегодня. Может принести? Нет. Давайте. Работаем. Дорогие женщины,